Уважаемые дамы и господа, сегодня в Западном павильоне Кардигарди у нас состоится заседание оргкомитета одного из популярнейших фестивалей Санкт-Петербурга «Императорские сады», который уже пройдет в этом году 7-й раз. И в рамках этого мероприятия, заседания оргкомитета, впервые состоится лекция, посвященная ландшафтному искусству. Любезно прочитать ее предложил замечательный человек, гость из Франции, Жан-Луи Сюро. И тема лекции «Сады как исторические памятники. Восстановление, создание новых или интерпретация». Эта тема актуальна для России, для Русского музея, для многих наших виртуальных филиалов, которые смотрят, потому что также в комплекс музеев во многих музеях, во многих городах России входят ландшафтные парки, сады, поэтому есть тема для обсуждения, и я думаю, что будет чрезвычайно интересно. Я передаю слово Жан-Луи Сюро, и переводить будет Анна Филимонова, наш друг Русского музея и частый гость. Спасибо, Ольга Анатольевна. И Добрый день. Malheureusement, je ne parle pas russe. Donc, Madame la directrice, Mesdames, Messieurs, je suis d'abord très honoré d'être parmi vous aujourd'hui. К сожалению, я по-русски не говорю и хочу через Анну передать вам, как я рад и счастлив быть с вами сегодня. Ce n'est pas ma première visite en Russie et c'est la seconde à Saint-Pétersbourg. Я уже не первый раз приезжаю в Россию, и сегодня я второй раз в Санкт-Петербурге. J'ai le sentiment, quand j'arrive dans votre pays, et spécialement dans votre ville, de venir dans un pays de culture. Когда я приезжаю в Россию, я всегда чувствую, что я приезжаю в страну, где культура ценят и где культура с большой буквы. Quand je fais cette référence qui semble un peu intellectuelle, je me rapproche en fait de mon sujet dans la mesure où si l'on parle d'esprit, eh bien le jardin c'est effectivement une représentation de l'esprit. Когда я говорю вам о том, как важно для меня культурное наследие России, я считаю, что мы приближаемся к теме моей лекции, поскольку мы будем говорить о создании ума человеческого, о создании духа, а сад – это произведение человеческого духа и разума. Le titre que nous avons choisi, quel jardin pour les monuments historiques? Мы выбрали тему для нашей лекции, какой сад нужен историческому памятнику. Restauration, création, interprétation. Нужно ли нам восстановление, создание нового сада или интерпретация? Créer un rapprochement en fait qui est un peu difficile entre des notions presque opposées. И понимаете, что вот эти понятия, они такие в каком-то смысле динамичные, а противоположны друг другу. Cette opposition entre la notion de monument historique et celle de jardin. Сад и исторический памятник, в нем тоже есть определенное противоречие. En effet, le premier élément est caractérisé par un passé, Исторический памятник связан с прошлым, alors que le second est une sorte de témoignage du vivant, d'un patrimoine qui est en mouvement. Второй элемент сад – это живой организм, который постоянно свидетельствует о каком-либо этапе жизни этого самого памятника. En fait, nous pensons que les jardins sont des structures assez complexes et mon propos va être nourri d'observations de ce que je connais le moins mal. Я считаю, что сады – это очень сложные организмы,
в рамках культуры и буду говорить на основе моих наблюдений в той области, где я работаю и которую я знаю, живу настолько, насколько это возможно для меня. C'est-à-dire les jardins français et plus précisément les jardins de la vallée de la Loire. Поговорим о французских садах и именно о садах, которые находятся в долине Луар. Alors mon propos est une narration, ce n'est pas un modèle. Я никак не говорю о том, что я предлагаю какую-либо модель. Это просто рассказ о том, что происходит сейчас, что мы живем в области садов на Луаре. Une expérience qui commence à être un peu riche du fait de mon âge. Ну, в связи с моим возрастом уже какой-то опыт получен, достаточно богатый, мне кажется. Sans jamais avoir l'idée que cela constitue un exemple. Но это всего лишь пример. Прошу его таким только и принять. Alors ces jardins et l'histoire, eh bien, sur les rives de la Neva comme sur les rives de la Loire, nous constatons la présence de très nombreux monuments. Как на берегах Невы, так и на берегах Луары много садов и многочисленные исторические памятники. Нас много сближает. Qui en fait agissent comme un peu des miroirs de notre identité. Эти исторические памятники – это в каком-то смысле зеркало, в которое мы смотримся. Et qui sont donc toujours présents dans une narration riche et faisant donc la narration d'un passé assez fort. И это историческое зеркало позволяет нам создать о себе определенное представление. Alors c'est le talent d'architecte, de maçon. Архитекторы, каменщики, которые своим талантом создали это наследие. Le goût des rois. Вкусы королей французских. Les empereurs, les tsars. Императоров у вас и царей, не правда ли? La recherche du goût et donc du bien. Поиск всего самого красивого, что хорошо, что прекрасно. Qui s'exprime ici et ailleurs au moyen donc de l'architecture. Это выражено во многих странах именно средствами архитектуры. Alors elle peut être tour à tour grandiose, romantique. Архитектура, как в некоторых случаях, романтическая, грандиозная, troublante ou amusante, занятная, удивительная, вызывающая какие-то странные эмоции. Elle ne nous laisse en tout cas, je crois, pas indifférents. Архитектура практически никогда не оставляет равнодушным, не правда ли? En tout état de cause, les pierres, le bois, les tuiles, le marbre, камень, мрамор, черепица ne produisent leur effet que s'ils sont accompagnés par des éléments de nature. Все эти элементы, из которых составляется архитектура, действуют на нас только в рамках пейзажа, в рамках природы, в которой они вписаны. Alors c'est le cas de l'image que vous avez sous les yeux avec le château dont je m'occupe. Не случайно я показываю этот пейзаж с замком Амбуаз, который я возглавляю. C'est le cas aussi avec celui-ci qui est le château de Chaumont. Здесь вы видите замок Шимон. Vous avez peut-être reconnu Конечно, вы узнали замок Шенонсо. Et ici, le château de Brissac. Здесь замок de Brissac. Alors je ne vous surprendrai pas si je vous dis que pour moi, le jardin, c'est un élément fondamental. Для меня сад – это фундаментальный элемент в окружении для архитектурного строения. Dans l'harmonie d'un monument et en particulier. Et en particulier dans la recherche de l'harmonie globale d'un monument.
Глобальная гармония должна быть именно в сочетании сада, природы и архитектуры. Alors, pour moi, donc, le jardin n'est pas seulement un accessoire de l'architecture, c'est un élément du tout. Поэтому я никогда не расцениваю сад как просто аксессуар архитектурный. Это составляющая часть общего архитектурного ансамбля. Mais en tout état de cause, cet élément, plus que l'architecture, est un élément fragile. Но никогда не надо забывать о том, насколько хрупкий элемент сад. Si vous n'entretenez pas un monument pendant 10 ans, vous pouvez avoir quelques dégradations. Если вы не реставрируете, не занимаетесь каким-то историческим памятником 10 лет, то кое-что поломается, но в принципе ничего с ним особенного не случится. Mais abandonner un jardin pendant 10 ans, Оставьте без внимания сад на 10 лет, et vous avez le risque de le perdre totalement. и появляется риск полностью его потерять. Alors nos pays européens ont connu bien des guerres, des crises. Европейские страны тоже знали периоды с кризисами и войнами, Politiques et économiques. как политические, так и экономические. Et nous devons faire face donc à des problèmes de restauration. И, конечно, в связи с этим возникает проблема реставрации. Необходимость реставрации. Donc la restauration fait preuve d'une approche différente selon les pays. Реставрация к ней подходит по-разному в разных странах. Mais ce qui reste de commun entre toutes ces approches, c'est le désir de préserver la mémoire des lieux. Но мотивацией для реставрации, как правило, во всех странах является желание сохранить память того места, которое реставрируют. C'est-à-dire la signification de ces monuments, de ce que l'on appelle communément de ces lieux justement de mémoire. То есть то, что тот или иной исторический памятник представляет в коллективной памяти народа, представляет из себя. Ça s'applique aussi au jardin. И та же самая мотивация и садов касается, когда мы говорим о реставрации. Le temps passe, les goûts changent. Но при этом время идет, вкусы меняются. Et donc les jardins sont un peu les témoins de ces transformations. И сады, одни из первых, становятся свидетелями этих изменений. Nous observons ça en Val-de-Loire, où une région de châteaux, В долине Луары, где очень много садов, et qui est connue comme étant le jardin de la France. даже этот регион часто называют садом Франции. Jusqu'à la fin du Moyen-Âge, en fait, ces châteaux ont été construits dans un souci de sécurité. До конца средних веков там строили замки оборонительные, как вы знаете. Un château était une forteresse où il y avait un jardin. Это всегда были укрепленные крепости, и сады там тоже присутствовали, но Mais c'était un tout petit espace, очень маленького размера, fermé donc par de hauts murs как правило, закрытые стенами крепостными, et placé juste à côté du château. и они прямо прилегали непосредственно к замкам. Alors une pause dans les guerres qui ont opposé les rois ou les seigneurs à la fin du XVe siècle. В конце XV века начался период определенный продолжительного мира, когда наконец князья, так сказать, то есть французские сеньоры перестали бороться между собой. Cette pause va ouvrir donc une période un peu plus pacifiée à l'ouest de l'Europe. И на западе Европы началось мирное существование. Donc les soucis de sécurité s'étant atténués, Безопасность стала уже второстепенной sans для построек архитектурных. disparaître totalement. Нельзя сказать при этом, что она полностью исчезла. Il va y avoir une volonté de rechercher davantage de confort et même d'ajouter par l'architecture et le jardin du prestige. Как вы знаете, появилось желание добавить и комфорта, и престижа, и это происходило как через архитектурные элементы, так и через развитие садов. L'Italie, à cette époque, est une sorte de chaudron de culture. В это время в Италии, так сказать, развивались основные, это была такая кузница талантов для развития архитектуры.
и всех искусств. Et un roi de France à la fin du XVe siècle, Charles VIII, И Шарль VIII в конце 15 века, король Франции, va être tellement impressionné par ce qu'il va voir au jardin dans la région de Naples, так под таким сильным впечатлением вернулся из путешествия в регион Неаполя, qu'il va décrire cet espace en disant qu'il n'y manque qu'Adam et Ève что он описал этот сад, там только Адама и Евы не хватает. pour représenter le paradis terrestre. Иначе я могу сказать точно, это сад, это места, это рай на земле. Donc on revient là, bien sûr, au récit de la Genèse, et donc c'est l'Éden. И вы, конечно, понимаете, мы говорим здесь о воспоминании о Эденском саду. De ce voyage en Italie, de cette expédition italienne, Из этого итальянского путешествия il va ramener un moine jardinier он привезет монаха-садовника, auquel il va demander de réaliser donc le premier jardin dans un nouveau style en Loire-Vallée, en Vallée de la Loire, pardon, dans son château favori, c'est celui d'Amboise. и этот садовник, монах итальянский, разведет первый сад при замке в Амбуазе. Alors nous avons des dessins de ce jardin. Ces dessins ont été réalisés vers 1570. Примерно в 1560 году были сделаны эти рисунки, которые вы сейчас видите. Deux générations à peu près après leur réalisation. То есть примерно 2 поколения после появления этого сада. Par un grand architecte français qui est le premier qui s'intéresse justement à cette question de la représentation des jardins. Один из крупных французских архитекторов, который практически был первым, кто заинтересовался вписыванием реальным сада в пейзаж. Lorsque vous regardez donc ces représentations, vous voyez donc sur la partie gauche, si on peut agrandir la partie gauche, voilà, et on voit la terrasse Вы jardinier. видите террасы, обработанные в виде монастырского сада. Et vous voyez que c'est encore une définition très géométrique Геометрическая обычная du форма, jardin, mais qui est donc réalisée en terrasse selon les principes de l'Antiquité. но еще с античных времен появился принцип разведения садов на террасах. И здесь он наглядно присутствует. C'est l'application en fait des principes du grand architecte romain qui était Vitruve, Знаменитый романский архитектор Витруве, et qui voulait que le jardin soit en fait la continuité du bâti. который хотел, чтобы сад был продолжением строения. Le jardin est une sorte de salon d'été quand le bâti est Своего le salon du рода летней гостиной. Alors deux éléments doivent être soulignés. Donc cette continuité dont je viens de parler, qui est très importante dans la définition de l'espace. Это продолжение сада как элемент архитектуры от постройки, которую занимают люди в то время. Et Очень важно. deuxième élément, l'identification de l'usage du jardin. И очень важно узнать, зачем мы сажаем сад. Pourquoi est fait ce jardin? Есть ли у него какая-то специальная цель, задача? Alors c'est un jardin, donc celui d'Amboise, qui est présenté comme sans doute le premier d'une nouvelle génération, le premier exemple de jardin de la Renaissance en France. Это один из первых садов эпохи Возрождения во Франции. Вы видите его в таком типичном плане. Alors il y a quelques instants, j'avais souligné le fait que les jardins étaient d'une nature fragile. Я говорила о том, что сады очень хрупкие в своей природе. À Amboise, ils ont été abandonnés, transformés, retravaillés, et depuis 15 ans, nous avons repris le chantier, mais j'y reviendrai tout à l'heure. В Амбуазе сады практически погибли, были забыты, и всего 15 лет назад мы начали возрождение садов, но о том, как мы их трактовали, сейчас я скажу позже. Mais ce qui est arrivé à Amboise est arrivé ailleurs, et on va voir maintenant le château de Chenonceau. И история, которая нам очень хорошо известна здесь, в Амбуазе, со многими садами в замках Луара произошла. Посмотрим, что произошло в Шенонсо.
Donc un magnifique château qui est posé sur une large rivière. Вы видите знаменитый замок Шинонсо на достаточно широкой реке. Et où les jardins ont été refaits, redessinés à plusieurs reprises. Сады там были нарисованы и перерисованы несколько раз. Donc durant la Renaissance, en fait, il y avait des jardins en terrasse qui ont été créés pour être vus depuis les logis du roi. В начале, во время эпохи Возрождения, здесь тоже были сады на террасах, которые были задуманы, чтобы на них любоваться мог король из замка. Dans les siècles suivants, les créateurs de jardins ont souhaité montrer le château et le château a finalement dominé l'espace. Позднее архитекторы решили, что самое главное в этом пейзаже сам замок и террасы, в общем, исчезли. Et dans l'évolution donc, de cet art du jardin, on est arrivé à une sorte de point, une sorte de sommet, qui est le travail, par exemple, d'André Le Nôtre, le grand paysagiste du XVIIe siècle. И в развитии этой перспективы садов, конечно, апогея достиг знаменитый Андре Ле Нотр. Et on pense bien sûr au jardin de Versailles et de Chantilly. И, конечно, вы знаете сады Версаля или Шантильи, которые являются для нас таким совершенством. Où le jardin est une sorte de théâtre d'illusion. Где сад для Ле Нотра это своего рода театр иллюзий. On revient en arrière. Voilà, merci. Où le paysage, en fait, n'est que la continuité du jardin. И пейзаж, который открывается взгляду зрителя уже за садом, является естественным продолжением сада. C'est-à-dire que la nature est complètement maîtrisée par le jardin. Вся природа у Ле Нотра полностью подчиняется его замыслу. Mais comme vous le savez, au XVIIIe siècle, les idées vont changer. Но, как вы знаете, в XVIII веке это представление о красоте природы изменилось. Il va y avoir une nouvelle façon d'appréhender le jardin et la nature. Появится новое представление о том, что хорошо и как нужно относиться к природе. Et ce style va apparaître d'abord donc, en Angleterre. И вот это новое веяние придет нам из Англии. Assez rapidement, donc, à la fin donc, du siècle des Lumières. К концу века просветителей. Et au XIXe siècle, И donc, уже в XIX веке le jardin paysager donc, va séduire à peu près пейзажный сад распространится почти во всей Европе. toute l'Europe, y compris la Russie. И Россия, вы это хорошо знаете. Ici à Saint-Pétersbourg, j'ai soin de citer Paul Ier. Мне здесь хотелось бы процитировать имя Павла I. Alors il a fait un voyage quasi mythique en France. Он, как известно, путешествовал во Франции Avant d'être empereur. перед тем, как стал императором. Et il voulait donc, se déplacer et visiter sans être reconnu. De Paul Ier. И он хотел путешествовать неузнанным. Et donc il a utilisé un nom, il a utilisé le titre de comte du Nord. Путешествовал под именем графа Северного. En fait, tout le monde savait qu'il était Все знали, Nord. что он был императором. Parce que le train de vie qu'il avait, la façon dont il se déplaçait, et les forces de sécurité faisaient que tout le monde identifiait Такой ça. кортеж, что все понимали, что это царь. Alors il a été enchanté par les jardins qu'il a découverts, notamment en France. Ему очень понравились сады, которые во Франции он увидел. Avec des fausses ruines, avec des faux temples. С руинами и храмами, такими искусственными, да? Des rivières qui serpentent. Реками, которые специально садовниками прорыты. Et je pense que Pavlovsk reste un très bel exemple de ce goût. И Павловск, он, конечно, очень является отражением этого путешествия. C'était la même chose dans le Val-de-Loire, à savoir que tous les jardins très dessinés qui avaient existé ont disparu au profit de jardins paysagers. И на Луаре тоже очень многие регулярные сады были заменены пейзажными парками.
C'est le triomphe quasi total du jardin anglais. Английский сад триумфировал практически во всей Европе, jusqu'à la fin du 19e siècle. практически до конца XIX века. À ce moment-là, en Russie, comme à l'ouest de l'Europe, il y a une sorte de retour au goût du Moyen-Âge et de la Renaissance. И вы знаете, что и в России в это время, и особенно в Европе, опять появилось желание вернуться в некотором смысле к вкусу средних веков. Et donc, de nouveau, on va vouloir restaurer des jardins et des châteaux dans ce goût supposé du Moyen-Âge et de la Renaissance. И вкус к средневековью и к возникновению садов эпохи Возрождения все больше и больше привлекает архитекторов. Alors à Chenonceau, ce travail est réalisé à la perfection. Вы видите сады Chenonceau, где прекрасно это отражается. Et les jardins que l'on voit aujourd'hui, qui ont été donc refaits à cette période-là, Сады, которые вы видите, были отреставрированы совсем недавно. comme le jardin de Diane, Сад Дианы. on est toujours dans le jardin de Diane. Ensuite, voilà, là nous sommes dans le jardin dit de Catherine de Médicis. Это сад Екатерины Медичи. Celui-ci est plus ouvert, Он немножко более открытый, alors que donc, le précédent était encore dans une forme de bastion. а предыдущий немножко напоминает бастион. Les influences, en fait, à ce moment-là, peuvent être diverses. Многие влияния на эти сады оказали. Et à peu près dans la même période, d'autres châteaux vont subir aussi des transformations. И многие сады замков Луары тоже сейчас приходят к этой, так сказать, возвращаются к этой моде. Là, j'avais oublié de vous parler du labyrinthe de Chenonceau. Вот хотел показать вам тоже знаменитый лабиринт Chenonceau. Et donc, nous allons passer à un autre monument, à Chenonceau Сейчас toujours. это еще Chenonceau, фотографии следующие, пожалуйста. Et voilà. Et là, nous sommes donc dans un monument qui est racheté au début du XXe siècle à Villandry. Здесь вы видите замок, который куплен в начале 20 века, замок Виландри, меняет владельца в начале 20 века, в таком достаточно запущенном состоянии. Par un médecin espagnol Испанский медик, qui va en fait, comment vous dire, être victime d'une passion effrénée. он станет своего рода жертвой сумасшедшей страсти, которая его обуяет в этом замке. Et il va transformer un château qui avait été aménagé, comme vous le voyez, Вы видите такой английский парк. dans un parc anglais. Et là, ce sont des photos donc, de vers 1856, Это si ma примерно mémoire est bonne. 1856 года в Виландри. Allez-y. Encore. Еще пейзажный парк. Трудно поверить просто. Allons-y. Voilà. Et donc là, on a une représentation actuelle de ce qu'étaient les jardins jusqu'à la fin du 19e siècle, au tout début du 20e План siècle. пейзажного парка в Виландри до конца 19 века, до начала 20-го. Suivant. Et même après. Et voilà. И то, что вы увидите сейчас, если вы приедете в Виландри. C'est-à-dire une transformation totale de l'espace. Абсолютно полная трансформация пространства. Et vous voyez qu'il y a eu un travail considérable pour restituer un espace qui est très sophistiqué. Вы видите, что была проделана огромная работа, и пространство этого сада сейчас намного сложнее и очень изысканный этот сад, правда? Alors les influences de ce grand projet sont diverses. Этот проект, сделанный в Виландри, повлиял на многие другие. Religieuses, historiques, artistiques. Сам по себе он впитал в себя также очень многие влияния как религиозного сада, так и многих художественных течений. Mais aussi espagnoles, italiennes, françaises. В этом саду есть такой определенный синтез и французских, и испанских традиций. Alors
l'effet d'ensemble est tout à fait cohérent parce qu'il y a donc un vrai projet de restauration globale. С моей точки зрения, это настоящий, очень интересный подход реставрации, в которой есть долгосрочный проект и такой сделать с определенной хорошей зоркостью вдаль, в пейзаж и в историю одновременно. Et un deuxième élément qui est très important à souligner, c'est le fait que le propriétaire ne veut pas aller trop vite. И очень важно тоже, что владелец этого замка, владельцы даже, я бы сказал, они никогда не торопились. Они шли своим путем в процессе этой реставрации. Donc le jardinier, ça doit être un homme sage. Основное качество садовника должна быть мудрость. Il sait qu'il ne faut pas aller trop vite. Нельзя торопиться в садах. Alors je dis ça avec insistance parce qu'on sent bien qu'aujourd'hui, il y a souvent une volonté des décideurs de faire des choses qui soient très rapidement perceptibles et spectaculaires. Я не случайно настаиваю на этом, необходимости не торопиться. Сейчас мы часто сталкиваемся с людьми, которые представители власти, имеющие право решать, они решают, что что-то должно быть сделано, а если решено, то значит должно быть сделано быстро. И эти методы неприменимы к садам. En termes de jardin, ce qui est rapide n'est pas bon. Для сада то, что быстро, нехорошо. Ce qui est bon est lent. И то, что хорошо, обязательно медленно. Les plus récents exemples de transformation en Val-de-Loire soulignent ce principe qui doit rester un principe de base. И многие удавшиеся трансформации, происходящие с садами в долине Луары, доказывают мне, что этот принцип абсолютно верен. Он должен быть практически базовым принципом для трансформации садов. Вы по-прежнему видите фотографии Виландри от того, к чему, от того, от чего ушли владельцы и что появилось, в конце концов, благодаря многолетней работе по воссозданию, трансформации. Тут даже трудно сказать, каким именно термином нужно пользоваться. Вы здесь видите знаменитые огороды Виландри. Деталь огорода. Знаменитые сады любви исторические. Le jardin d'amour que vous connaissez, je suppose. Я думаю, что вы их знаете. Est-ce qu'il y a des gens qui connaissent le jardin d'amour? Знаете, сады Виландри кто-нибудь уже был? Oui, voilà. Et nous sommes maintenant dans une autre propriété qui est Valmer. Сейчас мы переезжаем в другой замок, и точнее сказать, усадьбу Вальмер. Alors ces terrasses jardiniers qui ressemblent un peu dans leur forme à Виландри. Вы видите, что здесь есть некоторое сходство с Виландри. Здесь также сад на террасах. Avait été créé au XVIIe siècle. Сделан он в 17 веке в таком виде. Et ils avaient donc totalement disparu. И после этого сады были абсолютно разрушены. Утеряны, я бы сказал. Jusque donc pratiquement à la deuxième moitié du XXe siècle. И в конце второй половины 20 века владельцы решили приступить к воссозданию садов в их поместье. Сейчас мы смотрим несколько фотографий. Jusque la salvatrice de Valmer apparaisse. Вы видите здесь спасительницу садов Вальмера. Некоторые, может быть, ее уже знают. Она приезжала к нам в Петербург. Alice de Saint-Venant. Вы видите графиню Alice de Saint-Venant. Qui a redessiné donc les différentes parties du jardin. Она также, как выступила здесь в роли пейзажного архитектора и нарисовала вновь утерянные сады. Pour créer donc un potager. Создала огороды. Qui est complémentaire du vignoble, qui est la richesse du domaine. Огороды эти являются логическим и необходимым дополнением виноградников, которые являются основным богатством поместья. Ça lui a pris quand même une vingtaine d'années. Заняло это у него где-то около 20 лет все-таки.
Alors par rapport à notre sujet, s'agit-il d'une restauration, d'une création, d'une recomposition? Как же мы назовем в данном случае вот такое восстановление или реставрация садов в Альмере? Что же, собственно, произошло? Это интерпретация, это реставрация? Eh bien, il me semble que c'est davantage une création. Я бы сказал, что это создание новых садов, mais nourri par le respect de l'identité du lieu, но с определенным уважением к истории самого места et enrichi donc d'une sensibilité nouvelle. и, безусловно, обогащенный всем спектром новых эмоций садовых уже в 20 и даже 21 веке. Alors dans le même esprit, je vais parler un tout petit peu donc, de Cheverny. Я бы тоже самое продолжил говорить, применяя это к замку Шеверни, также соседскому замку. Comme vous le voyez, c'est un imposant château. Вы видите такой, ну, говорят по-прежнему замок во Франции, но в принципе это такой небольшой, тоже усадьба, да? Mais avec une architecture assez austère. Достаточно строгая по своему стилю архитектура. Et les propriétaires ont souhaité pour eux-mêmes et pour leurs visiteurs Владельцы замка, которые также эксплуатируют его как туристский объект, для них самих и для посетителей offrir donc un espace de promenade. Сделать сад, в котором было бы приятно гулять. Et ils ont respecté dans cette définition la rigoureuse symétrie qui prévalait à l'identité de ce grand domaine. И главное для них в создании этого сада был принцип симметрии, который очень жестко виден в фасаде и является логическим продолжением в саду. Et une des particularités donc, de Cheverny, comme de la plupart de ces grands châteaux de la Loire, et c'est une chance, c'est qu'ils ont beaucoup de visiteurs. И, конечно, мы тут можем сказать, что то, что позволяет нам вести такие работы, это потому, что долина Луары и замки, о которых я вам рассказываю, имеют огромное количество посетителей. Mais comme vous le savez, la plupart donc, des jardins n'ont pas été dessinés pour des foules. Но все-таки нельзя забывать, что основная масса этих садов никогда не была рассчитана изначально на толпы туристов. Да? Et donc nous sommes, j'ai choisi donc une représentation d'un château que certains ont déjà vu, c'est le château d'Aîné-le-Vieil. Я хотел бы сейчас показать вам несколько фотографий из замка, которые тоже я знаю, некоторым петербуржцам уже знаком, замок Aîné-le-Vieil, dont s'occupe avec beaucoup de talent la princesse de la Tour d'Auvergne. которым с большим талантом и страстью занимается княгиня de la Tour d'Auvergne. Alors c'est un jardin qui a beaucoup moins de visiteurs qu'Amboise, Chenonceau ou Cheverny. У нее другие проблемы, поскольку посещаемость замка Aîné-le-Vieil несравнима с основными памятниками долины Луары, просто в силу дистанции. Et le visiteur est donc un peu accueilli comme s'il était un ami de la famille. И в замке Aîné-le-Vieil посетитель сталкивается с совсем другим видом сада. Он в каком-то смысле становится членом семьи и пользуется вот этим семейным садом. En témoigne cet aménagement de jardin avec des allées engazonnées. Вы видите здесь, это показывает как раз, что такое возможно только в саду с небольшим количеством людей, аллея из газона. Et Dimitri Baranov qui est là, sait par exemple que plusieurs milliers de personnes par jour qui passeraient sur ces allées engazonnées feraient qu'en quelques semaines, ce serait un désastre total. Конечно, например, Дмитрий Баранов, который знает этот сад, мог бы себе представить, что такая аллея была бы невозможна, если тысячи посетителей прошли по этой аллее и от газона бы ничего не осталось. Voilà une représentation en aquarelle des jardins qui ont été conçus, recréés. Вы видите здесь старинный рисунок, который послужил для восстановления или создания садов в Aîné-le-Vieil. On est toujours à Aîné-le-Vieil. Мы продолжаем еще фотографическое путешествие по садам Aîné-le-Vieil. C'est une collection de roses, de Там очень chartreuses. красивая коллекция роз, есть шартрезы. Un jardin qui est somme toute très féminin. Очень женский, с моей точки зрения, сад, передающий индивидуальность ее владелицы.
Et vous voyez, avec une composante spirituelle qui existe. Alors, nous avons changé d'endroit, là nous sommes juste à côté de Сейчас Нелюгеев. выезжаем как бы из замка Нелюгеев и едем в другое место, тоже известное своими садами. Et c'est un village qui appartient au château. Это деревня, которая по-прежнему принадлежит практически замку. То есть это такое удивительное место во Франции, где деревня, она, конечно, крепостного права нет, но тем не менее все дома в деревне принадлежат по-прежнему владельцам замка. Все живущие, всеобщие. Et nous arrivons C'était un prénom. Et nous arrivons à un autre exemple qui est Chaumont. И я сейчас хочу несколько фотографий показать из замка Шумон. Alors il y a 20 ans, c'était à peu près la Belle au Bois dormant. Вы знаете, наверное, что 20 лет назад это было тоже такой классический французский замок, своего рода замок спящей красавицы. Et alors le baiser du prince, eh bien, ça a été la création du Festival des Jardins. И вот он и так и спал, как спящая красавица. Поцелуй принца превратил этот замок в знаменитое место, ставшее для всех любителей садов своего рода века, фестиваль садов Шамони-на-Луаре. Et donc ce parc, ce château qui avait vraiment été en très mauvais état, Парк вокруг замка Шамони-на-Луаре был очень запущен. accueille donc ce festival qui est un lieu de création Когда contemporaine. появилась идея сделать в нем этот фестиваль и ежегодно менять сады, Avec quand même une idée directrice, c'est que ce doit être toujours un espace donc de culture, d'échange. идея была развить этот фестиваль в место для, так сказать, встреч и размышлений о судьбах сада в современном мире. Voilà les jardins qui ont été conçus ces dernières années. Вы видите несколько фрагментов из садов участников фестиваля в Шамони-на-Луаре за последние годы. Это особенно интересно. Et nous arrivons donc au château d'Amboise. И сейчас я хочу закончить сказать вам немножко о современном саде в замке Амбуаз. Как мы тоже подошли к этой проблеме реставрации и что делать. À la différence de Chaumont, Amboise n'avait pas du tout un vaste parc. У нас также была плохая ситуация с садом, но большого пространства вокруг, как в Шамоне, у нас не было. Et en fait, les jardiniers avaient laissé pousser dans ce jardin beaucoup d'essences qui étaient apparues de façon spontanée. В общем, сад был настолько запущен, что очень много растений там росло в таком совершенно диком виде. Principalement des érables. Очень много было кленов. Qui avaient donc conquis tout l'espace. Клены почти все запланили, я бы сказал. Alors, par chance, il y a eu des grandes tempêtes. Но время от времени бывает такая природная чистка, несколько бурь их хорошо поломала. Qui ont balayé cette plantation anarchique. И эти анархически посаженные клены сами по себе погибли после них. Et la question qu'on se pose, c'est qu'est-ce qu'on fait après? А нам достался совсем разрушенное зеленое пространство. Что же нам было делать с ним? C'est vraiment le cœur de notre sujet et il est nécessaire à ce moment-là de s'interroger sur l'identité même du lieu. Нам нужно было задать себе вопрос, что у нас, что мы имеем, что за замок, что за место, как можно его обыграть вот в природно-садовом варианте. Comment interpréter les alignements, les lignes de courbure des terrains, les terrasses. Природный ландшафт, остатки от каких-то построек исторических, что можно сделать? Est-ce qu'il existe des anciens plans, des cartes, des dessins, Чем мы располагаем с точки зрения старинных рисунков, планов, des gravures, гравюр, des cartes postales? открытки? Et est-ce que ces éléments sont... comment doivent être utilisés ces éléments? Как мы будем их использовать? Alors très souvent, des éléments d'information sont trouvés. On revient à ces dessins que vous avez vus au début. Рисунок сада с планом, который я вам уже показывала в другой лекции. Se pose le problème de leur interprétation. Но мы не знаем, как мы будем это интерпретировать. Car quelquefois, ils peuvent être contradictoires. Иногда мы встречаем какие-то противоречия в этих исторических данных. Et dans notre cas, nous avons fait référence à ce plan
Ce plan qui a été réalisé sur l'ordre du roi Louis-Philippe, qui était donc au milieu du XIXe siècle, le propriétaire du château. Мы решили воспользоваться планом, сделанным по приказу Луи Филиппа, который был владельцем замков в середине XIX века. C'est un plan de jardin tout à fait anglais qui témoigne de ce goût du jardin paysager que j'évoquais plus tôt. Вы здесь видите, что и Амбуаз постигла, так сказать, мода английского парка, который у нас тоже был в свое время. Et donc l'idée a été de respecter ce dessin, Мы решили сохранить этот рисунок, mais de planter l'ensemble du jardin dans un esprit tout à fait contemporain, но посадить растения уже в современном духе. de ne pas faire une copie d'un ancien plan, Не попытаться скопировать этот план, de ne pas faire un pastiche не сделать такую упрощенную копию. ou un faux historique. Я против фальшиво-исторического восстановления. Alors cette question est sans doute une question qui doit être appréciée différemment pour chaque monument. С моей точки зрения, этот вопрос каждый сам должен решать индивидуально по отношению к своему собственному памятнику. Et essayer aussi donc d'identifier, comme pour la restauration en termes d'architecture, lorsqu'il y a eu plusieurs interventions successives, Так же, как и при реставрации исторических памятников, наверняка нужно решать эти вопросы коллегиально и обсуждать любые наслоения, которые могут усложнить такой подход. l'identité principale du lieu, sa colonne vertébrale. Самое главное – это своего рода такая позвоночник, основной хребет архитектурного строения. Donc à Amboise, il nous a semblé que les changements intervenus donc à la fin du Moyen-Âge et au début de la Renaissance sous l'influence italienne étaient un axe majeur. Нам казалось, что то, что под влиянием эпохи Возрождения также произошло здесь, в Амбуазе, является центральной осью для сада. Et donc la définition de l'espace s'est faite sur la base donc, du plan. И мы решили воспользоваться этим планом. Et les plantations choisies appartiennent au paysage méditerranéen. И растения мы выбрали средиземноморские. Et notamment donc l'usage de buis, И является для нас вот использование этих самшитов, de cyprès, кипарисов, de chênes verts, зеленых дубов, de vignes. виноградника, Et là, j'ai choisi des images виноградные лозы. d'hiver parce qu'on m'a dit que cette année, il n'y avait pas d'hiver à Saint-Pétersbourg. Взял с собой несколько зимних пейзажей, потому что я заметил, что у вас снега нет. Но вот зато у нас бывает, смотрите, какой. Donc pour vous, ne pas avoir de neige, c'est l'exception. Для вас это исключение, когда снега нет. Pour nous, la neige, c'est l'exception. Для нас исключение, когда снег есть. C'était à peu près les seules images d'hiver que j'ai pu trouver. Это, наверное, редкие картинки с снегом. Больше у меня, наверное, и нет даже в архивах. Vous voyez ce jardin, en fait, là nous sommes à la porte d'entrée que je franchis tous les matins pour aller au bureau. Вот через эту дверь каждое утро я вхожу к себе на работу. Et vous voyez en transparence que ce château est un balcon sur le paysage. Вы видите, что это своего рода балконная такая дверь, и открывается вид на весь пейзаж. Et donc s'interroger aussi sur la liaison entre un jardin et l'architecture. Опять я возвращаюсь к тому, как сад связан с архитектурой и отношения между тем и другим, насколько они важны. C'est s'interroger aussi sur l'environnement du monument dans lequel on se trouve. Никогда нельзя забывать о окружении замка, об окружении того, что является основным фоном для пейзажа, фоном для архитектурного произведения и для сада. Et ce paysage, ce voisinage peut avoir beaucoup changé. И когда мы реставрируем, мы должны вспоминать о том, что то, что вокруг, уже тоже очень сильно изменилось.
Et un jardin qui a été conçu pour être tout à fait panoramique, par exemple, sur le paysage, Когда сад был задуман как панорамный пейзаж, а вокруг eh bien, quelquefois doit être refermé все parce уже que изменилось, тогда нужно, не колеблясь, закрыть его и не делать возможным панорамный вид, который не соответствует задумке изначально исторического автора. parce que l'environnement n'est pas favorable. Мы не можем проводить такую реставрацию, не учитывая, что произошло с окружающей природой, окружающими городами, ландшафтами и так далее. Alors c'est pour ça que nous sommes battus en Val-de-Loire pour avoir une protection non seulement des monuments, mais de l'ensemble du paysage au titre de la loi française et au titre de l'UNESCO. И поэтому вы поймете, что мы на Луаре очень много боролись и получили это, так сказать, протекцию от ЮНЕСКО. У нас есть законы, защищающие не только сам исторический памятник, но и возможность сделать такой заповедной зоной весь пейзаж. И этой заповедной зоной может быть и городской пейзаж, и пейзаж Луары. И теперь эта зона защищена как французскими законами, так и национальной сокровищницей ЮНЕСКО. Alors vous voyez, c'est un panorama un peu rapide. J'ai essayé de tenir dans le temps qui m'était imparti. Я, как видите, решил задачу со временем. Конечно, было мало времени, чтобы все сказать. Et juste une image que je vous ai montrée, c'est à l'appui de mon propos sur la protection de l'environnement. C'est enluminure. Вот эта старинная миниатюра, которую вы видите здесь, так сказать, для окончания моей панорамы, Date du XVe siècle 15 века, et montre donc les constructions des villages et la Loire. и показывает нам Луару и строительство городов на Луаре. Et dans l'histoire de la peinture occidentale, c'est une des premières représentations d'une vue de paysage. В истории западноевропейской живописи это один из первых пейзажей. Avec une première scène au premier plan, c'est une scène tout à fait dans l'esprit du temps, c'est-à-dire une scène religieuse. Религиозной сценой на переднем плане, но вы видите, какую важную часть здесь представляет Et l'artiste en profite пейзаж. pour représenter un grand paysage sur toute la moitié supérieure. На всю половину картины практически занимает пейзаж. Et vous voyez, donc, c'est comme un symbole, c'est-à-dire qu'on a deux éléments qui vont bien ensemble. Вы видите здесь два элемента человеческой жизни, которые абсолютно неразрывно связаны. Qui chacun raconte une histoire. Каждая половина рассказывает определенную историю. Eh bien, il faut faire en sorte que nos monuments et leurs jardins participent de cette narration historique qui est celle que souhaitent nos visiteurs. Мне кажется, что мы должны всегда учитывать о том, что наши зрители, придя в исторический памятник, увидят с порога, с входа в сад, с окружения, как мы можем им предложить наиболее подходящую атмосферу для восприятия этой истории, и, соответственно, сад играет в этом очень большую роль. Et en fait, donc, ce sont vraiment des lieux qui sont évidemment très attachants pour nous qui y travaillons, mais je crois que notre responsabilité, c'est de les donner en partage. Сад для меня – это место, которое мы должны сделать для людей. Конечно, мы к ним привязываемся, мы хотим сделать их как можно красивее, лучше и так далее, но все-таки это элемент именно, так сказать, улучшения состояния нашего зрителя. Nous sommes en fait des passeurs du futur entre les générations et je vous remercie de votre attention. Des passeurs du futur entre les générations. И мы предлагаем людям провести экскурсию по музею для того, чтобы они могли понять историю и проникнуться в культуру. Et il est 15h pile. Oui, donc, vas-y. Ah oui, moi aussi, c'est la question que je voulais dire.
C'est le sujet du stage. И те, кто захотят познакомиться больше с этой программой развития и реставрации французских садов, смогут принять участие и познакомиться с господином Сюро уже в его замке в апреле этого года и посетить, обращаться к Зеленой Стреле и посетить замки Эннелюбье, Амбуаз, Виландри и Шумон-Вуаль и встретиться с французскими специалистами. On est à votre disposition si vous avez quelques questions. И если у вас есть вопросы, я с удовольствием отвечу, хотя я постарался уложиться во время. Позвольте поблагодарить господина Сюро и Анну за прекрасный перевод. Спасибо большое. Господин Сюро, можно вопрос? Чтобы слышали просто. Спасибо. Спасибо вам огромное за столь яркую презентацию. Господин Сюро, у меня такой вопрос. Скажите буквально в 2 словах о вечернем мероприятии, которое проводится на территории замка Амбуаз. Это мероприятие создал, насколько я помню, дизайнер Юки Джунг. Это световое шоу с видеоэффектами. Я представляю музей-заповедник Гатчина. На нашей территории проводятся подобные шоу. Вот буквально 2 слова об этом. Что это такое? Je représente le musée de Gatineau, le palais de Paul. Et en fait, j'aurais voulu savoir au sujet de votre. Apparemment, j'ai entendu parler de Son et Lumière de Lukiju qui se passe chez vous dans les soirées. Est-ce que vous pourriez raconter un petit peu? Oui, c'est une. Ça illustre, si vous voulez, les relations qui sont nécessaires entre le château et la ville. Это пример отношений нашего замка с городом Амбуаз, потому что Амбуаз это и замок, и окружающий город. Et les habitants d'Amboise ont souhaité créer un spectacle nocturne au château. Жители города Амбуаза пожелали сделать такой ночной спектакль в замке. Et ils parlent en général de leur château. И они обычно говорят об их замке. Ça ne veut pas dire qu'ils prennent possession du château. Это не значит, что они его занимают и пытаются стать его собственниками. Mais qu'ils ont un rapport affectif fort avec le lieu. Но у них очень нежное и, естественно, сильное, так сказать, эмоциональное отношение к замку, который является таким символом города. Et donc ils ont conçu un spectacle il y a maintenant 35 ans. И сейчас уже 35 лет назад это произошло, то есть они сделали такой спектакль. Ils sont en train d'en préparer un nouveau parce que les Сейчас они goûts changent. готовят новый спектакль, поскольку вкусы зрителей меняются. Les goûts changent en matière de jardin, les goûts changent en matière de spectacle. И не только вкусы на сады, но и вкусы на спектакли такие меняются. Et donc c'est une relation qui est une relation où chacun a ses responsabilités. Et s'agissant du spectacle, je veille seulement à ce que le spectacle ne soit pas une entrave au fonctionnement du château. И этот спектакль, я им не занимаюсь, я только должен следить за тем, чтобы нашей эксплуатации замка, создание и, так сказать, проведение этих спектаклей не мешало, но им никак не вмешиваюсь в него. La bonne volonté peut quelquefois un petit peu envahissant. Это, в общем, такой народный энтузиазм, этот спектакль. Время от времени бывает, немножко такой, как вам сказать, слегка, его становится очень много, и с ним трудно ладить порой. Спасибо большое. Есть ли еще вопросы в зале? Коллеги, есть вопросы? Можно я вот вопрос задам тоже? У нас летний сад подвергался реставрации, и было очень много критики по этому поводу. Правильно ли я поняла, вот под реставрацией, по-вашему, вы понимаете некое впечатление от первоначального замысла? То есть это создание неких тех же форм, орнамента сада, аллеек, но не обязательно это точный повтор тех же насаждений.
тех же растений, которые были задуманы в изначальном его варианте. Alors, vous avez peut-être déjà entendu parler de polémiques qu'il y a eu autour de jardin d'été. Et je me permettrai à nouveau d'en poser la question. D'après votre appréciation que j'ai conclue sur la base de votre conférence, il me semble que vous pensez que la restauration, un peu comme dans votre jardin d'été, doit être une interprétation des formes dans le goût et l'idée par rapport à la fondation historique, mais ça ne devrait pas être forcément les mêmes essences, les mêmes plantes, exactement les mêmes endroits. Est-ce que je vous ai bien compris? Depuis ce matin, je rencontre des journalistes et 1 sur 2 me pose la question de mon avis sur cette restauration. Я сегодня с утра уже общаюсь с журналистами, и каждый второй задает мне вопрос, что я думаю по поводу реставрации летнего сада. Vous devinez bien que je suis d'une très grande prudence dans ma réponse. Вы понимаете, что я пытаюсь сохранить максимум осторожности в моем ответе на эти вопросы. La seule chose que je peux dire en la matière, c'est qu'il y a eu un travail qui a été fait. Я думаю, что вот пока я на сегодняшний момент я могу только сказать, что, видимо, была произведена большая архитектурно-историческая работа. Et qui a été fait visiblement avec soin. Она, видимо, сделана была с большим старанием, вниманием. C'est toujours, de toute façon, un compromis entre le bouleversement total ou le respect pratiquement sans changement. И когда происходят такие работы в таком эмоционально нагруженном месте, всегда должен быть какой-то компромисс между очень полным изменением и неизменением ничего, чтобы сохранять статус-кво. И это, конечно, компромисс тут непростой. Mon sentiment personnel, c'est que de temps en temps, il ne faut pas hésiter à bousculer un petit peu les habitudes. Вот если мое личное мнение хотите, я думаю, что время от времени надо иногда и позволить себе расшатать привычные устои и что-то позволить себе так и кардинально изменить. Et que le jardin dont certaines personnes éventuellement âgées pensent qu'il ne fallait pas y toucher parce qu'il était comme ça depuis très longtemps. И сад, который, например, какие-нибудь иногда пожилые люди считают, что ни в коем случае нельзя его менять, потому что он таким был всегда, с их точки зрения. De bonne foi, ils peuvent se tromper. Так, они могут ошибаться, будучи полностью искренне уверены в своей правоте. Un jardin, c'est, comme je le disais en introduction, Потому что c'est сад un être vivant. это же живой организм, и он менялся даже на протяжении их жизни. Et je suis sûr qu'il y a des autorités, y compris dans la salle, qui regardent ça avec beaucoup d'attention, qui peuvent donner des avis qui sont beaucoup plus pertinents que le mien qui suit un visiteur un peu par hasard. И, наверное, я думаю, что здесь есть люди компетентные, которые наверняка судят об этом с гораздо большей верностью и правом, нежели я, всего-навсего, в общем, пока на сегодняшний день практически случайный посетитель. Я не считаю себя вправе судить. J'aime trop la Russie pour donner des leçons aux Russes. Я очень люблю Россию и никогда не позволю себе здесь давать кому-то какие-то уроки. Спасибо большое. В общем-то, мой вопрос не летнего сада касался, а что понимать под реставрацией. Но спасибо за замечательное. Спасибо большое господину Сюро, всем, кто пришел на сегодняшнюю лекцию. На самом деле было очень интересно и очень красиво. Спасибо. Спасибо.